Посадки прекратятся только к субботе. Футбольный Урал завершил свой самый скандальный сезон с момента возвращения шмелей в элитный дивизион. В последнем туре чемпионата. Вернулся, блядь! Стой! О, смотри. Пластик, вот это да. Разбирачено. Как она вылетела сейчас. Еще там это, она... Уебала машину. Да не, она с тобой вперед не едет. Сейчас в российской столице плюс 5, атмосферное давление повышенное, 752 миллиметра ртутного столба. Знаете, как устроена система? Ну что особенного в этой не пойму особь? Я ничего с собой поделать не способен. Не знал я, что ведь это... Это что, блядь, было? Это на YouTube там. Слушай, что это, блядь, было? Сейчас приедем, я покажу кучу таких. Я не хочу. Бобер. Оба-на. Не-не-не. Ё-моё. Чё, не смогли остановиться? Жесть.